Итак, ребят, готовы к покраске. Леха уже оделся. Я сейчас тоже готовлюсь, чтобы наблюдать за этим всем действием. Чтобы вы понимали, как у меня работает фильтр в противогазе, смотрите, как я вдыхаю. Ты был избранником! Предрекали, что ты уничтожишь ситхов, а не примкнешь к ним! I just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That shit a dome shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking that galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, well fuck it, I stay up. Put your bitch on my Snapchat, when I fuck up I make her. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a dick but I never get feelings, cause shawty I know what you after. Okay, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. Вот это маляры, а? Справились с делом. Ветер, пух. Там еще жук ползет по тачке. А нормально, если пойдет. Не идеал, конечно, пацаны, но сами как могли, так и сделали. То есть потеков нету уже, что радует. Значит, она высыхает, и мы ее будем полировать после технической части. Сейчас мы посмотрим, что с ней, с движком у нее. О, а вот и косяк приехал. Плохо проклеили, короче, смотрите, она что получается. Ну это потрется, я думаю. Ух, ни хрена себе покрасил. Стекло нахуй. Как так-то, а? Oh yeah, I don't need no liquor and I don't need no drugs. I feel like I am gifted to really get that buzz. Cause I just like the music, so that is what I want. Let me bring you all to life, cause that's what I'm on. Like, just go and do it now, even though I'm sober. Energy is crazy, yeah, I am taking over. I can really write these raps while chilling on the sofa. Cause I am a monster and I came to take it over. Игорёк! Что делает? Это противотуманки оригинальные, да? Это заглушка. А, это заглушка оригинальная. BMW? Ну, М. А, эмошная это? Хамон. Хамон? Да. Или хамам? Хамон. Ага. Это ты это специально заказывал, что ли, с Германии? А, это в цвет даже, смотри. Подогнать чуть надо, да, там не пришли, получается, Не по коду, из да, Германии, да, там Хамон, но оно как бы, как тебе сказать, всеразмерное. А, ну это у него Хочешь на фару X6 там подойдет? сделать, да, там вырежет. Там. А, все, понял. Да. Итак, ребят, сейчас BMW едет в мастерскую, будут разбираться с мотором, что с ним происходит. Попробуют его запустить. Мы очень надеемся, что он оживет и поедет. Потому что у нас больше 5000 нету. Меньше 5000 мы ее должны оживить. Ну, в идеале 500 рублей, конечно. Это доливка масла, и она поехала. Настоящая BMW ездит так. Now that I'm legit, y'all can't fuck with the boy. I mean, you can try, but I still play with them toys. Big is your big homie. They make plenty of noise, like your snitch homie. Keep them real, case I need to bust. Вон она, наша Бэха. Не, я не выехал. Мы приехали. Пойдемте глянем. А, подожди, надо окно закрыть.
Закрывай, закрывай. 2000 берем на бэху и все, больше нет. И то 2000 это нам надо бюджет еще на на бэху. заправиться на 2000. Да. На 2 заправимся. Да. Если что, будь готов вырубать. Ну тогда смотри, там получается манометр, в принципе он закреплен, но нужно аккуратно следить, чтобы там ничего не соскочило Ну да, я именно понял. по давлению. То есть я вообще хотел посмотреть, как он себя ведет, когда он глохнет. Что там с давлением происходит. Сейчас 2,5 показывает. И не Ну, регулятор работает, судя по всему. крутит постоянно стартер. Запускается, то есть газует. Может бензина нет, давай еще. Говорят, бензина нету. Может, бенза в натуре залить? Ну, мы литров 5, наверное, сюда заливали. На сухой. Может быть, насос в действительности и не давит. Case I need to bust like your bitch, homie. No pop gun, this shit loaded. Trouble flip, homie. Stand over with my drip flowing like I'm waterboarding. This the age of the white devil, born out the tar pits. My wrist shine with the bezel. I can get you raw bricks. Better come with the narrow. Raging full, paid in full. Я говорю, мы тачку оживили, она работает. Ну, есть некоторые нюансы там, ну, мы будем о них молчать. Хотя расскажем покупателю, потому что она поступает на продажу. Так, ну, с машиной на самом деле непонятно, что по электрике. Вот, потому что она заводится, то нормально работает, то немного ее переливает, там что-то по зажиганию, либо с форсунками, либо с блоком управления двигателем. Поэтому сейчас, так как она на ходу, она отправляется на продажу. Сейчас мы ее фоткаем, выставляем везде и продаем. Never looking for a handout. I'm just trying to be the man now. I'm just trying to get a couple million so you pussy niggas understand now. $1 million mind, $1 million grind, time to put it all to work now. I'm just trying to get $1 million house with $1 million board now. Deep dope when she go down. Pussy good, one more round. Red and blue Haitian flag on me and that shot's out to them Zoe pounds. Got beef, need 100 rounds. 187, don't you make it sound. I came in the bed not looking for friends. I came in the bed just looking for ends. I came in the bed just looking for ends. Итак, друзья, да, она красного цвета. Я думаю, немногие угадали, что это именно красный цвет. Неделю заняла работа по этой бэхе. Мы ее 4 дня подготавливали к покраске и красили. Мы ее 3 дня мудохались у электрика, кое-как поставили ее на ход. Наконец-то она сейчас заводится, она передвигается своим ходом. В общем, она на ходу. Ну а я что могу сказать, пацаны? Я могу сказать то, что мы неделю времени на нее убили. Результат превзошел все свои ожидания. Есть немного косяков по кузову, это мои косяки личные, потому что, ну, не мастер я еще, не профессионально умею красить. Но в тот же момент результат налицо, вы все видели. Налицо результат. И сейчас она попадает на продажу. Сейчас мы на Авито, там 600 рублей они заставляют опять заплатить нас, мародеры хреновы. Вот, сейчас заплатим, она поступает на продажу. Ну и вот тут вот, пока продается, ссылочки вы тоже увидите на объявление. И подписывайтесь на наш инстаграм, там тоже она будет размещена, все про это рассказано. А вот и звонят первые покупатели Сюда подходи в кадр. с Москвы. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы слышите меня? Да, конечно. Вы по BMW звоните? Андрей, администратор компании ЕКБ. Я хочу пригласить вас на бесплатное мероприятие. Ой, за BMW уже звонят, слышали? Медицинского массажного центра Это робот. Ессентук. Да. И, кстати, сразу хочу оговорить, что на нашем мероприятии... Андрюха, у нас Бэха есть. Бэха есть. Алло. Извините, из-за связи не расслышал вас. Что вы говорите? BMW. Я говорю, BMW у нас тройка продается, вы по ней звоните? Нет, это робот. Извините, а повторите, пожалуйста, еще разочек.
Я говорю, вам BMW тройка нужна, вы по ней нам звоните сейчас. Красная. К сожалению, нет. А, извините. Ну тогда все, что вы нам звоните, не звоните больше. Давайте, до свидания. И, кстати, сразу хочу оговориться, Я ж на говорю, нашем это робот. мероприятии соблюдены все меры безопасности. Все, ну блин, ну это не то, ладно, сейчас разместим. Так что, пацаны, подписывайтесь на наш инстаграм, мы заканчиваем. Поменьше слов, побольше дел, мы не умеем разговаривать. Ну ты там что-нибудь отмонтируешь, Ванек? Да мы умеем разговаривать, блин, Да. давай нормально, типа. Давай. Мы умеем разговаривать, и все будет хорошо. Короче, мы развиваемся, начинаем с этой бэхи. Следите за новостями, скоро будет новая серия. Купить бы джип, бронированный, весь заряженный, тонированный.